Приветствую, мальчики и девочки, а также их родители. Так, ребята, сегодня я вам покажу на обзор полуавтомат свой, которым я уже работаю 3 года. Это Ауерман 180. Вот, и попробую, ребята, как я уже говорил в прошлом видео, ребята, сказать об этом аппарате такой, какой он есть, ребята. Вот, какой он есть. То есть показать вам, не сделать, ребята, это видео голословным, понимаете? А чтобы вы, ребята, могли понять, что то, что сегодня буду я вам рассказывать про этот аппарат, ребята, вы не услышите в рекламах. Вам об этом не скажут. Вам, как и мне, этот аппарат втюхают, ты его возьмешь. И потом, когда ты эти все недостатки, ребята, почувствуешь на себе, ты поймешь, что блин, ну ты сам себе скажешь, блин, конечно бы я бы подкопил, купил бы себе более лучшую модель. Но, ребята, начнем поначалу с обзора вот этого вот аппарата. Ребята, как я говорю о том, что это бюджетная версия. Итак, ребят, уйдем от этого. Итак, будем, короче, мы тестировать, короче, не тестировать, а я вам приблизительно расскажу про этот аппарат. Ребята, о его, ребята, недостатках. Когда я его взял, плюсы, ребята, у него есть, и их 2 штуки всего. Всего 2 плюса. Все остальное, вот все, что вы видите, ребят, это херня. То есть это все, блин, это такой геморрой, это, ну что там говорить, давайте начнем вот с чего. С чего начнем? Он работает от 220 вольт, то есть давайте начнем с его минусов, ребят. А сюда, ребята, вставляется бобина на 5 килограммов. Вот сюда. Хорошо, можно. Как и во всех аппаратах, ребят, сюда вставляется. Ребята, но этот аппарат порою я беру, чтобы с собой не вести баллон большой. У меня большой баллон. Чтобы его не вести, я сюда вставляю проволоку порошковую. И, ребят, когда я ее купил, она сюда не влазит. Блин, она сюда не влазит. Ну как? Вот, она сюда не влазит. Мне, ребята, пришлось усики. Здесь были усики, вот здесь вот. И мне пришлось отламывать. Здесь было, наверное, на 15 или на 10 здесь было отверстие. То есть полностью солнышко, вот это вот усики ломать. И только потом, ребята, я мог вставить. Блин, во многих аппаратах уже эта функция, ребята, предназначена. Нет? Да, предназначена. Любой, как бы не было, ты только насадочку сюда, седло меняй, и пожалуйста. Ребята, ну для вас это не минус, для меня это минус. Вот смотрите, дальше. Дальше. Здесь, когда вставляешь порошковую проволоку, здесь стоят стоят клеммы. Вот когда порошковую проволоку сюда, ребята, вставляешь, эти клеммы, то есть меняешь полярность,
Ребята, уже давно есть тумблер. Щелк! Он автоматически перебросил полярность. Здесь надо это все откручивать. Вот такая вот выходит вот постолько, и это все надо перекручивать, загибать, снова все это делать. Ребята, это неудобно. Для вас, ребята, это нормально, но это для меня это ненормально. Ты скажешь, блин, Леха, ты одним недоволен, вторым недоволен. Да блин, да это, то есть, чтобы сделать это, ребята, это копейки. Почему? Потому что это уже технологии пошли ну настолько много. Опять же, давайте вернемся к тому, что, это бюджетный вариант, ребята. Ну, бюджетный, что вы хотели за такие деньги, бюджетный вариант. Ладно. Ребят, еще минус. Ребят, этот аппарат идет на экспорт в Россию. Почему здесь все написано на английском языке? Для многих из вас вы скажете, да мне пофигу, что там написано. Ну, я знаю, там крутилки, как они там поворачиваются, они у меня, я их выставил там на одной там позиции, и они постоянно у меня стоят, я даже их не трогаю. Ребята, это не о том, что как ты установил, я к тому, что отношение к тебе лично. Мы, допустим, будем выпускать русский аппарат, напишем все по-русски и отправим в Японию. Японец вот так вот посмотрит и скажет, ребята, что здесь написано? Блин, что здесь написано? Ведь мы же до этого не доходим, ребят. Китайцы, допустим, они сделали, допустим, аппарат. Почему все это не написано на русском языке? Даже предупреждение на крышке, ребята, написано на английском языке. И для многих из вас, ребята, это плюс. Для меня это минус. Дальше, ребят. Здесь есть кнопка вот эта вот, протяжка проволоки, ребята. Ребята, вы скажете, ну, это же плюс, она есть. Ребята, она не работает. Она не работает. Подача проволоки на 1 секунду 5 сантиметров. То есть ты нажал, выдвинулось 5, переключил побыстрее, нажал секунду, выдержал 5. Она, ребята, здесь зачем? Для вас это может быть нормально. Ребята, она не работает. Блин, ну для вас это нормально. Для меня это, блин, эта кнопка, вот это зачем? Если она, ребята, не протягивает проволоку, ни быстрее, ни короче. То есть нажал, она идет. Быстрее нажал, а она как шла, так и идет. Для вас может быть это и нормально. Для меня это ненормально. Допустим, у меня вот аппарат Ресанта, да, который я варю. Ребята, я ей варю уже около 8 лет, ребята, 8 лет. Вы представляете, что такое 8 лет? И 8 лет, ребята, я уже взял эту Ресанту с электронным табло. Уже табло есть. Цифровое табло на моей Ресанте. Ребята, этому аппарату 3 года. Ребята, где цифровое табло? Это, блин, насколько вот эти технологии. Но опять же мы можем услышать, ребят, это же бюджетный вариант, что ты хочешь? Что ты хочешь? Это бюджетный вариант. Не работает кнопка. Она же есть. И будь доволен. Нету электронного табло. Нету, так и нету. Это же бюджетная версия. Так это стоит дрянь. 32 тысячи, моя Ресанта стоит
10. И в моей Ресанте цифровое табло есть, здесь за 32 тысячи его нету. Для вас многих это ничего не значит. Вы говорите, да, нормально. Не, так вот нормально. Что? Ну, кнопочка есть, ну прикольненько так. Ну нету табло, там цифрового, да и нормально. Что мне прям надо там вымерять, до каких-то микрон, там миллиметров, там 5-10. Ребята, оно должно быть. Еще, ребята, одно. Ребята, этот аппарат при минусовых температурах не работает. Я его взял в первый раз, наверное, 2 года тому назад, или 3 года тому назад, ну, как я его взял, и мне надо было что-то подварить, ребята. На улице -7. Ребята, я его включаю, он не включается. Этот аппарат при минусовых температурах не работает. Я взял, отсоединил его, занес домой. Он постоял какое-то время, чик, включился, начал работать. Это что за... Я беру свой РДС аппарат, ребята, я его беру, включаю, хоть зимой, хоть летом, хоть когда, хоть ночью, хоть днем. Этот аппарат будет работать при любых температурах. Ребята, при -7 не работает. Ребята, не работает при минусовых. И кто вам об этом скажет? Да никто вам об этом не скажет, что эта вот херня не работает в холодном гараже. Представляете, не работает. И вы скажете, ну а что ты хочешь, ну что тебе, ломы что ли, да. Ну отсоедини, занеси домой, там отогрей, снова туда-сюда, вы понимаете? Многие, если вот так вот рассуждаете, вот я понимаю, насколько вы дебилы. Ты понимаешь, что по идее не только чтобы он включился, его по идее надо просушить полностью. Потому что конденсат. Потому что не то, что ты его включил, когда начинаешь его включать, все, воздух погнал, начинают платы греться, понимаете, этот аппарат выйдет из строя. Но опять же, ты скажешь, ну а что ты платишься опять? Ну сделай себе гараж теплый, поставь его. Ну, ребята, это бюджетный вариант. Для вот этой вот херни строить гараж? Вы что, совсем уже с дуба рухнули, блин? Чтобы при -7, ребят, эта херня не работала. Как так? -7. Потом на второй год как-то я опять, было -7 что-то. Я раз захожу, чик включаю. Допустим, ну, такой, знаете, такой момент. Ну, наверное, это был глюк такой, знаете, был глюк. Что, ну, что-то в нем, наверное, что-то, может, там и это. Выхожу, на следующий день температура еще ниже опустилась, где-то около не 7 было, а 12. Я говорю, да, все нормально. Тык-тык включаю, а он не включается. Ребят, он при минусовых температурах, ребята, не работает. Для многих из вас вы скажете, ну и что не работает? Ну я зимой не работаю. Я работаю зимой. Понимаете, и каждый из вас, вот ну как, блин, вам сказать о том, что, блин, не стоит этих денег вот это корыто. Понимаете, не стоит это корыто. Этих 32 тысяч не стоит. Понимаете, вот 32 плюс редуктор, плюс баллон, плюс заправка, и плюс порошковая проволока, плюс медная проволока, плюс ты там как-то еще расходнички там покупаешь. Я, допустим, все это собрал, у меня полностью все обошлось 50 косарей. Ну, в кучу собрал 50 косарей. И то, ребята, я уже думаю про себя, если у меня будет сварочный аппарат, если у меня появятся возможности, и я захочу сварочный аппарат, ребята,
Понимаете, я даже отдать его никому не смогу. Я просто-напросто сниму видео, как я кувалдой расхерячу эту, чтобы эта дрянь никому не попала. Просто возьму кувалду и покажу, блин, из чего он сделал внутри. Но вот так вот так вот халатно относиться к этому, ребята, я не могу. И вот такое вот видео, которое сейчас вот вы видели, ребята, для вас оно хорошее, плохое, ребята, мне насрать на ваше мнение. Но я знаю, ребята, одно. Я знаю одно, что если вы только, ребята, как я уже говорю, плюсики, вот несколько плюсиков его, этого аппаратика. Если, ребята, вы только начинаете, вот только начинаете свою деятельность, ребята, покупайте этот аппарат. Этот аппарат, он, то есть, на больших металлах больше 4 миллиметров, ребята, не варите. Пускай потолок для этого аппарата будет 3. А я, допустим, этим аппаратом работаю только на кузовных ремонтах. То есть металл 0,8 миллиметр, там еще как-то. Вот да, вот на этом аппарате я работаю. То есть он меня, то есть очень много было работы в этом году. Этот аппарат, да, он работает. Да, он такой надежненький. На вот этих тонких металлах он хорошо. Но, ребята, для начинающего сварщика, для тех, кто только, ребята, начинает сварочное дело, ребята, это очень хороший аппарат. Он бюджетненький, он вытянет, он будет кормить тебя, твою семью будет кормить. То есть на вот в первоначальных вот таком гаражике, как у меня, этот аппарат, ребята, блин, ребята, я вам его не советую. Если есть деньги, купите себе нормальный аппарат. Но если, ребята, у вас денег нету, как и у меня, и ты купил этот сварочный аппарат, ребята, как в надежности, ребята, он не подведет. В надежности это, опять же говорю, толщина металла до 3 миллиметров, ребят. Он не подведет, будет варить. То есть нужно тоже ухаживать, нужно покупать всякие там и спреи для насадок, ну, и полностью делать техобслуживание этого аппарата 2 раза в год. То есть этот аппарат, ребят, ну, это обыкновенный дешманский аппаратик, который вам даст первые шаги к заработку, первые шаги вам даст к ощущению, как ложится дуга, как она идет, как ложится проволока расплавленная на металл. Все это, ребята, это все он может. Но опять же, советую я вам этот аппарат. Если такой, допустим, бюджетный, вот, что ты каждую копеечку собираешь, то да, этот аппарат пойдет. Но когда ты уже приобрел себе и этот аппарат, и вот и здесь у меня стоит аргонодуговая сварка, когда ты начинаешь работать, и тебе нужно поработать еще, и зимой можно поработать, то есть чтобы аппарат отвечал всем твоим требованиям, которые ты хочешь, ребята, это аппарат не для тебя. То есть это аппарат, опять же говорю, для ну как бы, блин, как бы вот не обидеть, блин, или себя, блин, или вас не обидеть. То есть это аппарат для, ну, наверное, начального стартапа, чтобы вот ты только вот окреп, там для себя там собрался, и уже когда уже так чуточку собрался, ты уже и поднакопишь денежек, и этот аппаратик, он
как бы тебе даст вот этот первый выстрел в твоем забеге на длинную дистанцию. То есть этот аппаратик, да, он пойдет. Я им заработал в этом году очень, ну как, зарабатывал, и он и сколько машин сделал, и совочков сделал, и всяких там коробов, и ящиков для инструментов на КАМАЗ, и то есть он очень, ребята, незаменим. То есть хороший, да, хороший. Рекомендую его вам? Нет, ребята, не рекомендую. То есть хотите начать, только начать. Да, это он. Окрепните, берешь кувалду и разносишь ему башку. Вот и все. Вот это было честный обзор на сварочный аппарат Аврора Pro 180 Оверман. И увидимся с вами уже скоро.